Всем привет! Сходила на рынок, купила помидоры, китайскую капусту. Так, смотрите, что здесь у меня. Это у меня гусачок. Здесь сердце, легкие и печень. Я буду делать домашнюю колбасу дагестанскую. Называется сохта. Обязательно покажу, как мы делаем. Так, а это вот такие вот купила для холодца. Смотрите. Такие классные, но мне посоветовали вот эти брать. А тут уже вообще вот такие вот отличные куски. Очень хочу холодец. Смотрите, вот. Меня уверили, что это хорошие кусочки. И с них будут отличный холодец. Вот. Сейчас его почищу все. Уберу вот эти вот пленки лишние, там промою, подготовлю и поставлю варить. Кастрюля у меня, конечно, не очень большая, вот такая вот. Ну, наверное, в двух кастрюлях буду варить. Посмотрим, как получится. Так, чищу. Смотрите, какие куски. Вот. Это, по-моему, вот видите, вот эти, как его... Вот это вот желирует, по-моему, да? Скиньте, пожалуйста, мне рецептики, как вы варите холодец. Обязательно буду варить. А ты знаешь? Я-то знаю. Тут мне мама подскажет, что я не знаю. Я-то знаю, но у каждого же свои, может быть, способы. Мне тоже хочется, чтобы со мной поделились мои подписчицы. Так. Но я, честно сказать, есть некоторые добавляют морковь, вот, но я морковь не добавляю, я добавляю немножко чеснока, черный перец, ну и все, я обычно варю. Так, классно, видите. Надо почистить. Иногда хочется что-нибудь такое приготовить, чтобы, ну, как бы, да, надолго хватило, чтобы не заморачиваться. Но это, мне кажется, холодец — это единственное блюдо, но по мне как, да, вот один раз сварил, и можно некоторое время его есть. Так, сколько суток он держится, да, срок годности, ты знаешь, мама, нет? Сколько держится? Суток. Сколько ты хочешь в холодильнике? Нет, сколько хочешь, нету. У каждого, 3 дня, 4 дня. у каждого продукта есть, вот смотрите, вот дня, такие маслы. Видите? Вот это вот самое классное, по-моему. Видите, места, это говядина. Так, стоит на рынке. Вот эти вот куски стоят 200 рублей. Вот это. Вот. Когда я подходила к продавцу, он мне говорит, берите, берите, говорит, девушка, говорит, это на лекарство. А Ваид стоит и говорит, какое лекарство? Он говорит, ну, говорит, чтобы холодец заварить, чтобы были, говорит, для ног, в общем, суставы. Лекарства варим. В общем, вот так вот. Тут мелкие кости эти. Не умеют рубить они, наверное, хорошо. Это вот говяшкины. А что вот толку, да, его срезать? Просто его, наверное, от волос надо очистить. Вот. И закинуть. Так, дорогие девчата, ребята, хочу вот спросить у вас, у моей мамы кашель очень сильный, у нее была астма, и сейчас тоже поддерживаем, но простыла, и лекарства принимает, и уколы мы делали, ничего не помогает. Вот у нее сидит, вот если слышно, вот такие вот прямо свисты в горле. Да, у тебя в груди сейчас болит? Хрипы, и ничего не помогает, ни лекарства. И шиповник отварил, шиповник ей не понравился. Вот. Если есть какие-нибудь народные средства, пожалуйста, скиньте, обязательно сделаем. Что-то препараты нам не помогли. Антибиотики она колола тоже. Вот.
Вот что-то никак уже сколько дней это длится, и ничего мы не знаем, что дальше делать. Прямо удушающий такой кашель, и нехороший. Вот, надо что-то придумать такое. Или отвар какой-нибудь, может быть, или какие-нибудь, может быть, настойка трав. Если у вас есть такие народные средства, пожалуйста, скиньте. Обязательно я это сделаю. Вот, еще аллергия, мне кажется, вы знаете, вот люди едят продукты, обычно, когда вот в меню там готовят, да, и от чего-то бывает плохо. Вот у моей мамы вздувается живот, у нее вот начинает крутить, и ей очень плохо. А мы не знали от чего. Говорили, что от помидор может быть, да. Несколько дней, как приехала, помидоры не ела, перестала есть, все, но ела творог, кефир. Вот. Больше никаких продуктов, в принципе, нету. Вот сколько дней, вот сегодня 3-й день, я сижу на низкоуглеводке, значит, посадила я и маму на низкоуглеводное питание вместе со мной, но сегодня утром дала ей творог, кефира не было, кефир не... Ну, так обычно с кефиром мешаю, но сегодня немножко налила туда молока. Буквально немножко, вот, чтобы сухой бы не был. Все, я поела творог, и снова ей стало плохо. У нее сдулся живот. Мы, по-моему, смекту, да, ты выпила? Да. Смекту, да, выпили смекту. Но, тем не менее, тяжесть, вот, после смекты немножко вроде бы улучшение. Так, ну, хотя бы что-то. А то ни дышать не могла, ни ходить не могла. В общем, это было ужас. Теперь вот понимаю я как думаю, что это все от молочки. Вот никогда бы не подумала, что, ну, от кефира возможно, потому что кефир это, как говорится, такой продукт, который может быть там брожение все-таки, да, кисломолочные, что возможно в желудке. Но то, что от молока и от творога может быть, да, вот этого я, честно сказать, не знала. Но теперь вот думаю исключить и творог тоже, и кефир тоже, и молоко. Вообще все молочные продукты. И еще раз мы хотим посмотреть, что же поможет, или же от этого, или же от другого. В общем, мы не знаем, что делать, врачи тоже не знают. Как обычно, наши врачи разводят руками. Ну, в любом случае, мне кажется, человек... Вообще, я так думаю, что все это можно сделать диетой. Вот то же самое. Вот каждый день есть какой-то определенный продукт и смотреть, от чего же плохо. Исключить потом его. Вот мы, наверное, тоже так будем делать. В общем, смотрите. Вот таких 2 масла. Сейчас вот почищу. Вот тоже почистила. И поставлю я его варить. Вот так вот. Так, смотрите, поставила на холодец. Но вот эту воду сейчас я солью первую, да? Вот здесь тоже в 2 кастрюлях варю, потому что у меня нет большой кастрюли. Так, я немножко воды налила сюда, не доливая сюда тоже, потому что вот мне нужно первую воду, естественно, слить. Так, сейчас залью новую. Вот, и когда сварю, уже покажу. Так, поменяла я воду. Смотрите, чистая вода. И здесь у меня вода, и тут вода, вот, чистая водичка. Все, и поставим варить, наверное, да, сколько? Ну, часов 5. Ну, наверное, в зависимости от того, как оно сварится. Если оно молодое, может быть, хотя жилки и кости, они же варятся долго. Ну, в общем, часов на 5, сейчас у нас 4 часа. Так, время покажу, вот 4 часа. И готово у меня будет, наверное, часов 9. Ну, все, когда сварится, обязательно покажу. Сниму все, всем пока-пока.